Приветствую вас на нашем канале. Данный выпуск будет посвящен очень противоречивой и спорной теме. Мы решили предоставить на ваше обозрение точку зрения на основе публикаций, как открытых, так и закрытых, а также документы, которые удалось получить. Некоторые из этих документов никогда не были опубликованы, и о них имеет представление очень ограниченное количество людей. Должен предупредить, материал содержит факты, которые могут повлиять на психику очень впечатлительных людей. Итак, начнем. Сегодня мир насыщен разной информацией, но есть одна область, которая очень слабо освещена в прессе и документалистике. Это контакты и похищение людей необычными существами, а также необычными летающими объектами. Но давайте заглянем в прошлое и постепенно начнем изучать этот сложнейший аспект данной проблемы. Как мы с вами уже знаем, за человечеством наблюдает два вида искусственных существ. Так называемые серые и нейтринные бестелесные энергетические существа. Цель этих существ – не дать человечеству навредить Земле в катастрофических масштабах. Данные существа появились на Земле после Второй мировой войны, после применения ядерного оружия в Хиросиме и Нагасаки. Вот тогда и начались сначала не очень частые, а затем достаточно регулярные появления неизвестных летающих объектов. Но об этих объектах есть много информации, которая очень часто муссируется в средствах массовой информации. Можно задать вопрос: если на Земле существуют внеземные цивилизации, тогда почему нет контактов с земной цивилизацией этих существ? Можно объяснить это тем, что мы для них являемся неразвитыми, и контакты с нами могут только навредить земной цивилизации. Агрессия и ненависть, которая накапливается на Земле, начинает зашкаливать и изменяет информационный фон нашей планеты. Другое мнение – это то, что правительства разных стран давно контактируют с ними и получают технологии и знания. Еще одна гипотеза – это то, что они являются созданиями, живущими в другом измерении Земли и появляются в нашем мире или случайно, или с какими-то своими целями. Но некоторые версии рассыпаются под воздействием неопровержимых фактов. Остается неизучен вопрос с перемещением данных существ из других пространственно-временных измерений. То, что данные объекты находятся не только на Земле, но и в космосе, это доказано фото и видеодокументами. Многие, но не все объекты и существа являются цивилизационными существами и летающими объектами с другой планеты или галактики. Большинство существ и объектов являются искусственными и созданы для сохранения жизни на Земле. Их задача является очень сложной и многозадачной, и изменения в поведении существ и объектов появляются в процессе развития или деградации человеческой цивилизации. Данные существа не появились бы, если бы человечество не встало на путь самоуничтожения и разрушения нашей планеты. Мощность всех ядерных зарядов в состоянии пусть и не расколоть нашу планету, но изменить положение в космическом пространстве. А также при определенных условиях может вызвать неконтролируемую термоядерную цепную реакцию всей планеты, которая уничтожит не только жизнь на Земле, но и взорвет всю планету. Тем самым нарушит стабильность всей Солнечной системы. Есть мнение, что адронный коллайдер, в котором производят антивещество, может выйти из-под контроля и запустить цепную аннигиляционную реакцию, которую уже никто не сможет остановить. Мы с вами немного отошли от основной темы, но я сознательно затронул тему, без которой весь наш с вами разговор не будет полным. Итак, существуют контакты людей с так называемыми серыми, а точнее не только контакты, а в том числе и преднамеренное похищение людей на корабли серых, а также на какую-то базу, находящуюся не на Земле и не в ближайшем космосе от нашей планеты. Но давайте начнем по порядку. С 1947 года начались фиксироваться похищения людей, а также групп людей, чаще всего не более 2-3 человек одновременно. В первое время похищенные возвращались, кто-то полностью терял память о событийности их похищения, у некоторых оставались обрывки воспоминаний, а некоторые в подробностях рассказывали о их похищениях. Конечно, часть данных сообщений можно смело отнести к фантазиям психически нездоровых людей или у людей с вымышленными видениями, но большинство людей, которые испытали эти события, являются психически устойчивыми и полностью адекватными в своих рассказах. Я попытался найти упоминания в шумерских документах о перемещении людей ануннаками, которые не только высаживались на Земле, но и имели контакты с шумерами. Но нет ни одного сообщения о похищениях шумеров ануннаками. Да, они использовали их для своих целей, а точнее для добычи золота, но не в самой процедуре добычи этого металла. Им нужно, чтобы шумеры сохраняли собранное ими золото по всей Земле и по всем континентам, и даже под водой. Перемещение огромных масс
золота происходило с территории Шумерского государства на корабле Ануннаков, а затем на планету Нибиру. Золото необходимо было им для восстановления и удержания атмосферы планеты. Из него создавалась газообразная субстанция и помещалась в верхние слои атмосферы. Перемещение собранного золота происходило много лет. Это были горы золотых слитков, по форме и размерам похожие на цилиндрические круглые дробинки. Так вот, ануннаки не похищали и не перемещали людей шумерской цивилизации. Ануннаки были искусственными существами, как и серые, с которыми мы сталкиваемся с 1947 года. Очень интересно разобраться, кто создал серых и ануннаков. Понятно, что они не появились в процессе эволюции, а созданы для воссоздания планеты Нибиру, которая скоро примет первую группу возвращающихся фаэтонцев. Можно задать вопрос, а смысл возвращения фаэтонцев в Солнечную систему, если они с большими трудами нашли похожую планету и провели сложнейшую эвакуацию в созвездии звезды Вега? Фаэтонцы нашли новый дом для себя вместо разрушенной планеты Фаэтон, но эта планета была не идеальна. У шумеров есть тексты, которые им передали или ануннаки, или оставшиеся 7 фаэтонцев в Солнечной системе. Там говорится: разрушен мир богов, и вдалеке был создан новый, но падающий орел был плохо ими понят. Когда их мир был жив, они все время жили, а падающий орел не смог дать жизни в новом мире. Их свечи жизни гаснут, и вечность отступает, а дальше виден мир, который засыпает. Вот и ответ. Фаэтонцы потеряли вечные жизни. Или, может, условия на планете в созвездии Вега стали меняться. В древности звезду Вега называли падающий орел. Вернемся к серым. Но их происхождению много вопросов. Или они были законсервированы на какой-то базе, в определенный нужный момент их пробудили, и серые начали выполнять программу, которую им заложили. Но более логично то, что мониторинг земной цивилизации происходит постоянно, и есть некая обратная связь с фаэтонцами или некоторыми кураторами Земли по всей Солнечной системе. Есть информация об объектах, которые летают над Землей. Один из примеров — так называемый Черный принц. Зафиксировано множество объектов, летающих вокруг Земли, и не только. Эти объекты не просто не видны, но и полностью прозрачны. Ни радары, ни визуальные средства не обнаруживают данные летающие объекты. Они существуют миллионы лет и выполняют какие-то действия по влиянию на Землю и жителей. Может быть, они собирают данные. Достоверной информации на данный момент нет. Объекты случайно обнаружил исследователь-любитель и описал технологию обнаружения их необычным способом, основанным на специфичном разложении спектра света через необычный кристалл, с помощью которого он пытался получать и проецировать изображения из пространственно-временного поля Земли и прошедших событиях. Возможно, что данные объекты каким-то образом имеют возможность влиять на человечество не только прямым методом, а путем изменения информационного поля Земли. 100 лет назад Владимир Вернадский высказал гипотезу, что вокруг Земли существует глобальное информационное поле, ноосфера. В энергии и информации ноосферы хранятся все мысли и изобретения всего человечества. Другими словами, все, что приходит в нашу голову, это есть потоки энергии, информации, которую мы получаем из информационного поля Земли. И наш сложнейший мозг является лишь приемником и обработчиком информации. Но данную тему мы сейчас не будем с вами обсуждать. Это сложный материал, который требует много времени для детального рассмотрения. Но эта тематика переплетается со сновидением и подсознанием, а также о том, почему люди перестают помнить прошлое, хотя маленькие дети помнят много из того, что было с ними до рождения. Мы с вами вернемся обязательно к этой теме и детально рассмотрим материальную, научную, эзотерическую и реальную точку зрения данной глобальной загадки, которая в случае осознания может изменить не только весь мир человека, но и открыть дверь в мир непознанного. Но вернемся к исследователю-любителю. Он занимался феноменом миражей и случайно получил необычный материал, похожий на хрусталь. Он приобрел его в Мексике. Продавец сообщил, что данный кристалл нашел один из его предков, но в том состоянии, в котором кусок попал в руки исследователя, не представлял никакого интереса. Он был похож на обычную стекляшку и не больше этого. Исследователю потребовалось придать кристаллу определенную форму. Описание формы, утверждал он, получилось в древней книге, которая чудом уцелела из сожженной Александрийской библиотеки. Эта библиотека была сожжена полностью, но некоторое количество книг все-таки сохранились.
Книги в Александрийской библиотеке представляли собой папирусы, кожаные лоскуты, дощечки и другие материалы, на которые наносились тексты и рисунки. Часть так называемых книг сохранилась благодаря тому, что один из юношей, который помогал хранителю библиотеки следить и убирать помещения, а также он участвовал в переписке книг. По закону все морские суда, прибывшие в Александрию, обязаны были сдать все книги, которые находились у них для копирования. И, естественно, все это делали писари с художественными навыками, так как книги были написаны на разных языках, в том числе и неизвестных. И они просто копировали содержимое с художественной точностью. Ему удалось переписать несколько сотен книг втайне от смотрителей и вынести их. Он не понимал важность этих книг и просто хотел заработать при продаже их. Он копировал наиболее ценные по его пониманию, но не смог воспользоваться этими книгами. После пожара библиотеки его продали другому хозяину и увезли в Персию. Дальше, что с ним случилось, неизвестно. Эти книги растащили по разным уголкам древнего мира. Люди, которым попадали эти книги, не могли оценить значимость их, так как они иногда были написаны на неизвестных языках, и большая часть этих книг потерялась невосполнимо. По утверждению исследователя, кристалл позволял ему видеть то, что скрыто от наших глаз, и при воздействии на кристалл волнами определенной частоты кристалл отображал настоящее, то прошлое и, самое удивительное, даже будущее. Потоки информации лились непрерывно. И он утверждал, что сделал большое количество снимков разных событий прошлого, настоящего и будущего. И часть наиболее ценных надежно спрятал до определенного времени. Но, к сожалению, в определенный момент его записи прерываются, и остается только догадываться, что с ним случилось. Конечно, никто был этот человек и где эти снимки хранятся, а также что с ним случилось, мы с вами не имеем возможности в настоящий момент узнать. Эта информация была получена из единственной тетради его записей о событиях прошлого, настоящего и будущего. В этой тетради есть систематизация событийности с некоторым каталогом, на который он ссылается. Но данный каталог нам пока недоступен, поэтому только есть ссылки на событийность. Он сообщил, что сделал фотографии небольших, а также громадных объектов, которые постоянно летают вокруг нашей планеты. Вот мы плавно и подошли к тому, что за нами и за всеми планетами в Солнечной системе присматривают искусственные существа. Определенные исследователи дали им название серые. Их назвали так, потому что они имеют цвет кожи серо-землянистого цвета, у них огромные глаза, вытянутые черепа и слабо развитая мускулатура. Но в то же время они обладают большой силой и выносливостью. Так вот, так называемые серые были направлены для мониторинга и защиты Земли от человечества. К сожалению, первоначальной задачей серых было уничтожение человечества, так как создание и применение ядерного оружия могло привести к событиям, которые не вписывались в алгоритмы развития человечества. Дальнейшие действия серых были несколько смягчены по отношению к людям. А точнее была изменена концепция или, другими словами, задачи для серых. Вот сейчас мы с вами подошли к основной теме нашего разговора – похищение людей серыми. Прежде чем сделать выводы по поводу миссии серых по отношению к Земле и человечеству, давайте окунемся в мир людей, которые подверглись похищениям серых и по тем или иным обстоятельствам были возвращены назад. Что происходило с ними, помнят они что-то, подвергались ли они каким физическим воздействиям, а самое главное, кто и почему похищается, и почему одни люди возвращаются, а другие нет. Дело в том, что похищение людей четко систематизированы и происходит по определенной схеме. И похищение можно спрогнозировать и даже запланировать. Но эта схема подходит не всем людям. Национальность здесь не учитывается, но приоритеты континентальные присутствуют. Начнем с того, что мы сами определяем наш путь и развитие, и в связи с этим возможно, что взгляд данных объектов падет и на вас. Данные объекты можно легко наблюдать в безоблачную ночь, стоит только поднять голову вверх, но, к сожалению, современные люди больше смотрят вниз. Деградация человеческого сознания, к сожалению, проходит катастрофическими темпами. Человечество всегда делилось на несколько генетически предрасположенных классов. Первый – это вид, в котором преобладают гены кроманьонцев. Их большинство от всего человечества. За первый идет вид преобладания генов неандертальцев. Их примерно треть всего человечества. То есть еще есть редкий вид, в котором каким-то чудесным образом переплелись гены кроманьонцев и неандертальцев. То же самое загадочное, что данные люди имеют только часть этих генов. И эти гены как будто бы кто-то пропустил через какой-то фильтр. И это превратило данную группу людей почти в идеальных. Они как в умственном, так и в нравственном плане отличаются фундаментально от остальных. Они как будто появились из другого мира. Вот о них, о самой малочисленной группе, сейчас и поговорим более подробно.
Эти люди являются видом с измененной генетической схемой поведения и необычным восприятием мира. Не подумайте, что они являются белыми воронами и их легко отличить. Нет, они настолько умны и могут гибко встраиваться в современную схему современных обществ. Но все равно они резко контрастируют на фоне других людей. Но их можно встретить очень редко. На всей Земле их всего несколько процентов от всего населения Земли. Человечество с некоторых времен начало изменяться. Первый вид с генетическими маркерами кроманьонцев увеличивается за счет второй группы с генами неандертальцев. Третья группа также меняет свое количество, но очень незначительно. И данное изменение численности также происходит из неандертальской группы. Вторая группа может мигрировать как в первую группу, так и в третью. Она является как будто бы материалом, из которого можно вылепить что угодно. Первая, тем более третья группа являются неизменными. Попав в первую группу, выйти из нее не получится. С третьей группой не все так просто, но данная группа находится под полным контролем и надзором серых. Так вот, мы подошли к тому, что похищение людей происходит серыми, с определенной целью, и если быть более точными, изменить поведенческую генетику человечества. Человечество всю историю ведет уничтожение себе подобных, и, к сожалению, все это не остановится. Некоторой встряской для человечества была Вторая мировая война, когда погибло более 55 миллионов человек. И после войны люди во всем мире, получив горький урок, старались выстроить механизмы сдерживания конфликта путем дипломатических международных договоров. Но политика — это не тема нашего разговора. Я обозначил общие проблемы человеческой цивилизации, которая могла существовать при тех технологиях, которые не позволяли уничтожать все живое на нашей планете долгие миллионы лет. Но все проблемы человека идут от того, что гены раздора и ненависти и агрессии не дают шансов на долгое существование и развитие нашей цивилизации. Любая случайность может привести к гибели всего живого на планете. Так с появлением технологии распада и, естественно, ядерного оружия стала серьезная проблема. То история человечества закончится для него и для всего живого на Земле очень плачевно. И вот тогда появились серые, которые изначально запрограммированы на уничтожение человеческой цивилизации. Но затем планы серых изменились, и они перешли в режим наблюдения за человечеством. Но после Карибского кризиса 1962 года, когда человечеству с трудом удалось избежать ядерного конфликта, произошла коррекция алгоритма управления человечеством с помощью наблюдателей серых. Почти сразу после Карибского кризиса начались регулярные похищения людей. Первые похищения происходили достаточно по простым схемам. Часто над автомобилем или человеком зависал корабль серых, и автомобиль глох. После этого с помощью мощного энергетического луча человека обездвиживали и с помощью этого же луча забирали на корабль. Летающие корабли, которые мы часто видим, являются капсулами, они не очень больших размеров. Похищенных людей доставляли на лунную базу, на которой находится множество громадных объектов. Там и проводились опыты. Они иногда были достаточно негуманны, но они не были болезненны и в то же время были пугающие для пациентов. Можно себе представить, когда через носовой канал специальные зонды проникали в мозг, а через пуповину во внутренние органы. Но нужно отдать должное серым. Они избавляли людей от всех физических нарушений, которые были обнаружены во время опыта. То есть люди, подвергшиеся опытам, покидали корабли, лишенные каких-то заболеваний, если они у них ранее имелись. Серые тогда еще не понимали, что нужно людей во время исследований усыпить. Им, как искусственным существам, у которых отсутствует полностью эмоциональная составляющая, было непонятно, что люди в ходе опытов испытывали сильнейшую психологическую травму. И поэтому первые похищенные помнили все в подробностях, что с ними проделывали. Но в дальнейшем алгоритмы похищения и исследований стали более гуманными. Человек, возвращаясь, не помнил ничего. Он мог вспомнить только под специальными генетическими сеансами, с помощью которых из подсознания людей, подвергшихся опытам, могли извлечь воспоминания. По рассказам некоторых якобы похищенных, с ними проводили сексуальный эксперимент, но это ложь. Серые бесполые и не имеют органов размножения. Их количество поддерживается на одном численном уровне. Их воспроизводят по мере гибели. Падение летающих объектов, которые хотя редко, но все же происходят. Вполне возможно, они совсем не вечные. И мы не знаем, какие работы приходится им выполнять на Земле, так и на других планетах Солнечной системы. Через какое-то время они имели полностью информацию о людях и о генетике человеческого разума. Можно задать себе вопрос, ведь похищения продолжаются. Да, это верно, но не только серые летают в небе Земли.
И судя по статистике, серые почти всегда возвращали людей в заданную точку похищения. Так кто похищает людей без возврата? Я не зря упомянул о фашистской Германии, которая развязала Вторую мировую войну. В Германии Третьего рейха проводились исследования и были созданы лаборатории и заводы, которые в качестве документации использовали книги, манускрипт древних цивилизаций. Особенно их интересовал Тибет. Была создана засекреченная организация Ненербо, которая имела неограниченную финансовую и государственную поддержку всех их проектов и исследований. Так вот, немецкие ученые создали много всего, и на основе этих материалов были созданы летающие объекты тарелкообразного вида и оружие, которое очень похоже на мощные световые лучи, взрывающие все, к чему прикасался данный луч. Сила взрывов регулировалась в зависимости от необходимой дальности поражения. Давайте вспомним антарктическую военную экспедицию адмирала Берда к берегам Антарктиды. Часть кораблей этой экспедиции были уничтожены или разрушены вылетающими из-под воды дискообразными объектами с выпуклой верхней частью в виде купола. Данные объекты выстреливали световыми лучами и за несколько минут разрушили и уничтожили практически все военные корабли экспедиции Берда, а также около 500 военных. Американцы ничего не смогли сделать и вынуждены были отступить. Многим известно, что фашистская Германия нашла под льдами Антарктиды громадное пространство с идеальными условиями. Кто создал этот мир? Вопрос. Но можно догадаться, что не человеческая цивилизация. Так вот, под льдами Антарктиды было создано новое германское государство. Его назвали Новой Швабией. И еще до разгрома фашистской Германии в Новую Швабию были перемещены заводы, лаборатории, а также ученые и рабочие, которые обслуживали все это государство. Кстати, по поводу оружия, которым дискообразные объекты разгромили военную экспедицию, данная технология была украдена у русского ученого Филиппова, который работал над передачей взрывов с помощью радиоволн, так называемый луч Филиппова. Немецкие агенты рыскали по всему миру и пытались купить или выкрасть или принудить к сотрудничеству ученых, которые занимались всем новым, а особенно оружием. Так вот, к Филиппову также пришел немецкий агент и предложил продать чертежи и сам аппарат, а также предложил сотрудничество. Филиппов отказался. Через несколько дней Филиппова нашли мертвым в собственной лаборатории. Чертежи и сам аппарат бесследно исчезли. Даже у Николы Теслы сожгли лабораторию в США после того, когда он отказался сотрудничать с немецкими агентами. Но, к счастью, он остался жив. Теперь мы знаем, что данный аппарат и технология были усовершенствованы и использованы как оружие для уничтожения кораблей адмирала Берда. Можно задать вопрос, почему фашистская Германия не использовала данные технологии для победы на полях Второй мировой войны? Но все очень просто. По тем же причинам, что и ядерное оружие, которым они практически обладали, не было изготовлено и применено. В Германии Третьего рейха данные исследования вела группа ученых, которые имели другие планы на Германскую империю. И скорее всего у них был кто-то в высших эшелонах власти, которые понимали, что Гитлер и его идеология разрушительна и ведет Германию к полному краху и уничтожению. Поэтому все исследования и работы по обустройству Новой Швабии шли параллельно, не затрагивая военные действия на фронте. Возможно, что Гитлер знал обо всем этом, и ему сообщили, что сейчас нужно отступить, а затем в Новой Швабии собрать силы и весь мир поставить на колени. А смерть сценировали, а может быть его обманули и не эвакуировали, и он бесславно закончил свои дни в бункере. Мы немного отвлеклись. Так вот, с некоторых пор стали появляться характерные дискообразные объекты с куполообразным верхом. Некоторые очевидцы видели посадку данных объектов и людей, которые выходили из этих аппаратов и слышали речь на немецком языке. Вот тогда и начались похищения людей без возврата. Им, видимо, нужны были или конкретные люди, или просто рабочие. Но надо отдать должное, что данные похищения не имели массового характера. Поэтому объяснение массового похищения людей без возврата мы с вами обсудим позже. Вернемся к серым. Программа, которая у серых в отношении человечества была изменена. А часть людей подвергают похищениям и стираниям памяти. Очень часто происходит, когда человек спит, а на утро он ничего не помнит. Я не могу утверждать, изменяют серые пространственно-временные параметры для похищенных, но все похищенные имеют так называемые зонды, которые встраивают в разные органы. Они располагают так называемые обманки, которые размещают специально где-то в руке или плече. Эти обманки не представляют ничего выдающегося. Они предназначены для того, чтобы отвлечь внимание от наиболее важных зондов. Вживление реальных зондов происходит в лобовую часть мозга и спинной мозг. Они не содержат металл, выполненный полностью из биологических материалов, поэтому найти их не так просто. Вот и получается, когда человек обращается к исследователям, они с помощью гипноза вызывают из подсознания потерянные воспоминания и находят обманку. Начинают ее изучать, но никаких свойств этой обманки не находят. Но справедливо
Справедливости ради можно сказать, что одно свойство данных зондов-обманок есть. Это то, что если направить на человека точный тепловизор, он покажет в месте, где находится этот имплант, аномально низкую температуру в месте нахождения. Но только очень качественные приборы могут определить это. Похищения стали настолько массовыми, и в настоящий момент ни один человек не сможет быть уверен, что он был похищен серыми. Если вы думаете, что все помните, знаете о себе, нет. Ваши воспоминания скорректированы и стерты. И добраться до истины можно лишь с помощью специального гипнотического сеанса или психологических упражнений, которые открывают маленький мостик к вашим стертым воспоминаниям. Но все-таки часть людей серые не возвращают. Их пока не так много по сравнению с возвращенными похищенными. Но все равно это значительное количество. В следующих выпусках мы с вами обсудим, где и как живут данные похищенные люди и какую миссию на них возложили серые. Есть в нашей Солнечной системе планет, но эта планета играет очень важную роль. И большую роль сыграет в будущем жителей Земли. Человечество, к сожалению, подошло к той линии, после пересечения которой алгоритм серых контролеров будет изменен. И я подозреваю, что данный алгоритм не понравится человеческой цивилизации. Стоит попытаться изменить свое отношение к человеческим жизням и снизить свою агрессивность и прекратить все конфликты и разногласия на нашей пока еще доброй планете для человечества. Нужно развивать науку и технологии, которые позволят сохранить человечество, природу и саму планету. Прекратить разрушать и загрязнять Землю. Прекратить уничтожать людей и природу. Мы видим, что даже ученые бьют тревогу. Климат меняется более стремительно, чем раньше планировалось. Озоновый защитный слой в некоторых точках нашей планеты истончился на 40%. Выбросы солнечной плазмы в сторону Земли резко выросли. Скоро ослабевший озоновый слой не сможет справиться с магнитными возмущениями. И это не циклы солнечной активности, а последние предупреждения человечеству. На сегодня мы заканчиваем разговор по данной тематике. Если вам понравился материал, оставляйте лайки и комментарии и подписывайтесь на наш канал. Всего хорошего и до новых встреч!